Всем привет! 21 апреля у нас на календаре. Опять то же самое, как прошлое воскресенье. Пришел я пешком на Роша де Пена. Погода практически один в один. Разве что облака. Направление ветра, по идее, должно быть юг, по факту. Какой-то даже северо-восток был с утра, но сейчас наскальники задувают. Не знаю, надо посмотреть, поднять крыло. Если такая же история, как в прошлый раз, то, конечно, шансы невелики. Еще и облаками все закрывает прогрев. Стартовал, погода такая, термичечка есть, как-то интересно все. Да, динамик работает, тихо. Да, провалы, конечно, хорошие. Буду тут пока летать. Тут вроде больше динамик работает. Попал.
выстыривай, Мадрид, Мадрид.
Я, короче, хотел сесть сюда. Меня заперло. А там такая глубокая цистерна. Если туда упадешь, все, утонешь нафиг. И я вот тут, короче, в эту дырку, в это самое, короче, как сказать, сел. О-о-о-о. Вот это маршрут слетал, ё-моё! Да ну нафиг! Не, в такую погоду аж руки, кошмар. В такую погоду только на равнине. Ё-моё! Штырит! Капец! О, блин! Ой! Офигеть! Вот это адреналина хапнул! Хорошо так. Ну сколько я пролетал, я не знаю даже. Сейчас надо посмотреть будет. Ой! Ой! Ой, мама дорогая! Куда ж мне теперь выходить-то, а? Ой! Сейчас сюда в тенек пока спрячусь. Ой. Ой-ой-ой. Фу. Кошмар. О, уже не так дрожат. Ну ладно. Фу. Вот так, дорогие друзья. Вроде бы и погода хорошая. Ну, в плане потоков. Можно набирать. Но по верхам дует очень сильный северо-восток. И оно как-то все перемешивается. Турбуленция адская. Высоко набрать не получается. Ну, оно-то получается, но самолеты. Ну, к облакам тоже я не хотел набирать. Почему? Потому что у меня смещение получается юго-запад. Я смещаюсь к облакам, они летят с северо-востока. Я понимаю, что там под ними такая стиральная машинка крутанет, мало не покажется. Фух. Да, волнительно. Волнительно. А так стоишь, вроде и ничего. Наверху запирает. Опять же, приземлялся тоже так. Не очень место. Все, всем пока. Всем безопасных полетов.